Добрый день, меня зовут Курикерь Дарья Александровна, я детский кардиолог в клинике Медиарт. Сегодня хочу поговорить с вами немножко о шумах сердца, когда они возникают и зачем нужно показывать ребенка кардиологу. Значит, сердечные шумы, они бывают органические, обычно связанные с патологией сердца, или функциональные. Функциональные шумы, они обычно невинные и, соответственно, как бы не особо влияют на ребенка, на его здоровье, да, ну, соответственно, нужно наблюдение. Больше поговорим об органических шумах. Органические шумы возникают в разное время. Чаще всего органические шумы связаны с врожденными пороками сердца и возникают в период новорожденности, да, то есть после рождения ребенка. Обычно диагностируются они в роддоме, да, ребенку выставляется врожденный порок сердца, и в дальнейшем уже принимается решение кардиологом об его консервативном лечении, да, или уже о направлении на хирургическую коррекцию. Но также бывают некоторые пороки, которые не всегда слышны сразу после рождения, и шум обычно возникает отсрочно, на 5-й день после рождения, в течение месяца. Это связано с особенностями врожденного порока сердца и связано с особенностями гемодинамики новорожденного. Таких детей тоже надо наблюдать. И, соответственно, у таких детей обычно другие признаки есть, которые показывают, что у ребенка есть нарушение проблем, да, нарушение проблем сердца. Если у ребенка выявлен все-таки врожденный порок сердца, и доктор слышит шум, как часто нужно показывать ребенка кардиологу, и как часто такой ребенок должен приходить на консультацию? Все зависит, конечно, от врожденного порока сердца, но в среднем, если ребенку не требуется хирургическая коррекция, а требуется, например, наблюдение, то ребенок приходит в среднем 1 раз в месяц, да, соответственно, там может быть в следующий раз через месяц, и дальше доктор уже наблюдает, как часто его нужно смотреть, чтобы не пропустить осложнение, ухудшение со стороны сердца и вовремя назначить лечение. Если лечение уже назначено, то, соответственно, можно ребенка отпустить, например, там, на более длительный срок, там, на 2-3 месяца, соответственно, с дальнейшим наблюдением ребенка в дальнейшем. Как родителям понять, что у ребенка есть шум в области сердца и с сердцем что-то не то? Во-первых, родители должны обращать внимание на физическую активность ребенка. Дети с шумами, с какими-то проблемами в сердце, они будут чаще уставать. Ребенок будет менее активный, более вялый, он будет чаще садиться, приседать, отдыхать. Груднички маленькие малыши, да, дети новорожденные, у них будет затруднено кормление, им будет сложно долго есть, они будут делать большие перерывы между кормлениями. Соответственно, это может быть плохой набор веса. Дети такие могут долго спать. Очень часто возникает цианоз носогубного треугольника, могут синеть ладошки, ножки, может быть диффузный цианоз, такая диффузная синева всего тела. Это тоже связано с тем, что у ребенка есть проблемы с сердцем. Могут быть, например, родители могут заметить, что над областью сердца, когда они вот раскроют малыша, да, если это вот маленькие детки, да, может быть прям вот как бы такое дрожание, да, если вот приложить руку к сердцу. У больших деток, если, конечно, уже запущенный процесс, нередко формируется сердечный горб, то есть деформация в области грудной клетки. Но в настоящее время такое встречается очень редко, то есть это должны быть уже запущенные такие случаи. Может появляться одышка при нагрузке. Ребенок может жаловаться на то, что сложно, тяжело, сердце часто работает, да, то есть тахикардия. Могут родители заметить отеки. То есть вот это может также еще появиться и кашель, но это тоже кашель, он уже как бы свидетельствует о том, что процесс уже длительный и как бы уже идут осложнения. После выявления у ребенка шума педиатр обычно направляет ребенка к кардиологу, и кардиолог уже проводит
обследование, осмотр. На осмотре врач определяет работу сердечно-сосудистой системы, частоту пульса, частоту дыхания, артериальное давление на руках, ногах, границы сердца, выслушивает шум, характер шума, интенсивность, его локализацию и, соответственно, отправляет на дополнительное обследование. Это ЭКГ, да, электрокардиография и эхокардиография для того, чтобы определить топику порока и, соответственно, сам порок. После этого формируется окончательный диагноз, и ребенку уже прописывается план его обследования и наблюдения. И, соответственно, уже по тому, какой порок выявляется, доктор уже скажет, как часто нужно обращаться за медицинской помощью, за медицинским консультированием. Также встречаются не только врожденные пороки, но пороки бывают приобретенные. Приобретенные пороки обычно формируются после перенесенных ребенком острых инфекционно-воспалительных заболеваний. И такие пороки, их шум, он уже не зависит от определенного возраста. Он может появляться в любом возрасте. Все зависит от перенесенного ребенком заболевания. И, конечно, такие пороки, такие шумы, они должны быть направлены немедленно к кардиологу для определения тактики лечения и, соответственно, дальнейшего наблюдения, обследования и лечения.